Всем привет! Остановился специально заснять. Смотрите, какая красота. И на заправке. А это техника. Красота, да? Ну а вам прекрасного дня, замечательного настроения. От меня новое видео. Ребят, а я прервался на работе, там все равно скучно, ничего интересного. Ну и сходите, покажу, что я там делаю. Алена позвонила, освободилась, вот, и предложила вместе поехать на затарку продуктов. Потому что действительно надо подтарить. Тем более сейчас пост, в преддверии поста. Надо овощей всяких накупить, по возможности фруктиков. Поэтому сейчас поедем. Ждет меня, сидит на лавочке. Сейчас зацеплю ее и поедем. Что-нибудь подтарим. У нас вообще шаром покати. Перед постом у нас были подъедалки. Ничего не покупали. Вот. Поэтому сейчас надо какие-то всякие капусты, всякие там морковки купить. Ребят, мы приехали домой после Магнита. И, значит, решили снова сделать на костре салат. Так он нам полюбился, так вкусненько. Сейчас быстренько иду переодеваться. Медведь должен был сделать костер. Ну, не знаю, по-моему, не успел. И сделаем на обед салатик на костре. Привезли продукты и будем делать. Сейчас выгребаю то, что мне надо для салата на костре. Да. Есть мясо у нас, поэтому я делаю. Ну что у нас получается? Это. Продуктовая корзина вегетарианцев. Подожди, что-то не хватает. А что? На салат. Что еще у нас было? Да Я что-то забыл. нет. Все ли мы взяли? Перец. Ну, нормально. Перец взяли, помидор и синий. Что? Тайна. А что случилось? Что это? Еще раз. По математике Математика пятерка? пятерка, физкультура пятерка. Что происходит? А почему? Медведь, ну расскажи, что случилось? По математике таблица умножения была. Моя умница. По физре там что-то мы... Прикинь? То есть мы там играли, так это еще оценку ставят. За то, что вы играли. Да. Ну, видишь, ты самый ловкий оказался. Молодец какой. Да, красавчик. Неожиданно приятно. Да. Ну А я давай. сейчас быстренько освежу. Все, уже кладите. У меня тут помощники. Тынц. Да, все кидайте. Можно я? Да, конечно же. Я люблю как заить огонь твой. А потом вы будете кушать их. Ну да, их потом почистить, порезать. А где ваша мама? Наша мама готовит вареники. Я пока хочу кушать. Да, давай, грызи. Вот так на природе хорошо. А можно мне посидеть? Не хочешь? Ты говоря был? Друзья, ну вот смотрите, уже помидорка готова, обгорела, оплетка, праздничная упаковка. Вот. Теперь ты их Сейчас будешь можно уже пекать. помидорку доставать. 1, 2, 3, Ну а это вот так ворочаю на открытом огне все. Отбираю. 7, 8, 9, 10. Сладкий перчик. Пошел искать себя. Пошел искать. Ну что, ничего сложного. Сейчас вот мы Я думаю, что он потом... это доготовим потом домой. А? Друзья, у нас там идет процесс. Алена делает еще пиццу.
А я вот открыл баночку жареных грибов белых. Ну, значит, промыл все, маслечком заправил. Сейчас вот подсаливаю, перчу. Картошечка еще. Вот у нас еще замечательные варенички с картофелем. Да, мы даже быстро съели, что там это последнее, представь. Да. Я делала вроде бы много. Да, мы быстро, да, мы с ними разделались. Ну, короче, грибов чуть-чуть сделал. Кроме меня, наверное, никто не будет. Ну, на вкус жареные белые грибы. Ну, ничем не отличаются от обычных грибов. Что, мы соус этот заправим, да? Какой? Салат. О, для конечно. горячего. Конечно. Вот наш отдел. Да. У меня тут хаос творится. Отлично, отлично. Короче, вот такой необычный у нас обед получается. Ребят, пару слов, смотрите, что получилось. Это у нас на скорую руку обед и пицца. И варенички, конечно, жареные. Ранее подготовила. Вот такой у нас безмясной стол. Овощи. И что это? И хлеб. Кайф. Приятного аппетита, ребят. Ребят, что с работой и что на работе, да. Потому что в основном все время сейчас занято мое на объекте, на стройке. Значит, когда-то говорил, где-то говорил, уже не помню. Ну, еще раз повторим. Значит, кварц, винил. Ребят, такое какое-то современное такое покрытие. Захватывает все больше и больше сердец у заказчиков. Вот он у нас вот такой вот. Это, конечно же, обрезки. Остатки роскоши. И он у нас предполагается уже везде по всей площади квартиры. Значит, кварц-винил требовательный к подготовке. Подготовки очень любит идеально ровные полы, без резких перепадов. Ну, идеально ровно в том плане, что в одной плоскости. Любит подготовленный пол, чтобы он был в одной плоскости. Из-за того, что кварц-винил тоненький, у него есть замково-пазовая система, мама-папа, паз-шип, иными словами. И вот из-за того, что все это тоненькое, если какой где перепад, замок выскакивает, в общем, замок раскрывается. Поэтому требуется подготовка. Подготовка, ну вот выглядит в моем случае, это клей, я использую клей. Правилом протягиваю всю площадь пола, да, и получается относительно ровная поверхность, достаточная для того, чтобы произвести монтаж кварц-винилового ламината. Да, то есть вот здесь у меня основной хлам, здесь еще даже не притрагивался, воюю пока с полами вот этих комнат. Значит, здесь у меня хлам попался. Вот, я его нянчу сначала ту сторону сделал, ту половину комнаты, хлам был здесь, сейчас от этого, с этой стороны хлам передвинул туда и нянчу здесь. Значит, здесь, как я ранее упоминал, это ЖК Горгипе, имеет вот такие вот технологические отверстия. Они у меня в данной квартире выпирают за поверхность основного пола. Здесь кто-то при заделке этих технологических отверстий навалил раствора, шапку, и поэтому, когда я правилом протягивал основную часть, я просто обходил эти места, там и в углах. Вот, а потом отдельно возвращался к этому. Вот сейчас я выдолбил, прогрунтовал, все запылесосил. Чуть-чуть у меня технологическая пауза, и она дала мне возможность пару слов записать вам, рассказать. Вот так воюем, делаем потихонечку. Ну вот, в перерывах уже эту часть зашлифовываю, ну то есть вот эти наплывы. Вот, сейчас я заполировываю, зашлифовываю, потом сопли от стен отбиваю. То есть операция одна надоедает, перехожу к другой. С этой поковырялся, опять возвращаюсь к первой, предыдущей. Поэтому вот так. Ну, до обеда хочу
вот это вот сделать. Так что как-то так. Будни, рутина, стройка. Создаем красоту. Ну что, дорогие друзья, полдня позади. На часах уже 3-4. Вот, а у нас еще кучу дел на сегодня. Вот, Аленушка осталась дома заниматься домашними делами, готовиться к ужину. Вот. Ну, а мы с вами движемся дальше. Так как у крестьянина солнце еще, ой, как высоко. Ребят, погода шик, прекрасная, настроение отличное. Еду к бабе Люде, еду за бабой Людой, ее выписывают, кайф. Слушай, ну бумаги на выписку еще не подготовили. Баба Люда говорит, там огромная очередь, много посетителей, много людей. Персонал не успевает. Вот. Сейчас там тихий час. Ну и вот как раз в этот период заберу бабу Люду. Ну а с выпиской уже потом. Либо она заскочит, либо я съездю. Ага. Как-то так. Вот. Едем по Ивана Голубца. Здесь вот такая часовенка классная. Красотка. Имени Федора Федоровича Ушакова. Все, прибыли. Смотрите, красиво люди отдыхают. Лавочки сидят. И скверик чудесный. Вот. А нам туда, в приемное отделение. Пойдемте. Заберем бабу Люду. Ребят, вышел из лифта. И смотрите. Та-дам! Кто это, кто это, кто это? Это же баба Люда. Ничего себе, с вещами на выход уже. Попросили освободить, потому что уже положили на мое место бабулечку, нуждающуюся в лечении, в помощи. Так, ну ладно, давайте собираться. Сядем в машину и пару слов. О, все-таки выписку сделали или нет? А как же, вот оно все тут. А я думал, что потом отдельно будем Нет, ехать. она принесена. Успели, в общем, да? В первом часу принесена. Ну, отлично. Все, давайте собираться. Вот у меня тут пакет большой. Ну что, баба Люда, все, мы уже в машине. Загрузились. Там хлам. Че, как самочувствие? На 4 твердую. Еще немножко остается, так сказать. Ну, Как лучше? процесс длительный восстановления. Восстановление? Да, поэтому надо набраться терпения. Что-то засвечено. Так сказать. Солнышко. Да, ничего. Ага. А в общем, все хорошо. Довольна. Что смогли, сделали. Все доброжелательные, и доктора, и Какой сахар? медсестры. Последняя цифра. Ну, 5,5 был, потом Как у здорового. 11 потом был. Опять после 5 опять 11? А после обеда, да. Пообедали, и вот оно сразу поднялось. Ну, еще раз говорю, в общем, все хорошо. Ладно, будем контролировать, следить. Да, завтра срочно Глюкометром, к эндокринолог. эндокринологу на перевязку. В общем, где-то у нас там амбулатория, ты не знаешь? Найдем. Ладно, ребят, спасибо еще раз. Да. Всех, кто интересовался, всех, кто беспокоился. Вот она, баба Люда. Едем домой. Все в порядке. Да. Подремонтированная баба Люда. Угу. Лишнее убрали, Да. нужное оставили. Все, дальше живем, радуемся. Да. Счастливо живем все вместе. Ребят, так-то это ужас, конечно. Затарились. Полный пакет. И инсулин, и шприцы, и иглы, и всякая сыровнира, бинты перевязочные, всякие штучки. Бинты не взяли? Сейчас вернемся за бинтами. Короче, конечно, мрак. Бабе Люде к эндокринологу
только в понедельник. Ну а до понедельника у нас 2 дня. И вот чтобы продержаться эти 2 дня, 3? Ну, всё. Получается, да, с сегодняшним уже вечером, да, закупились шприцами, инсулинами, всяким перевязочным материалом. Всю срань мира, по-моему, скупили. Поэтому грустновато. А грустно и печально от того, что, ну, как бы мы не знаем, что покупать, в какой форме. Тюбик такой, тюбик длинный, тюбик пухлый, короткий. Под них, под одни тюбики идут шприцы, под другие тюбики идут ручки. Шприцы не подходят. Есть одноразовые ручки инсулиновые, но к ним нужны иголки. Приходим иголки выбирать, какая-то длина. Хотите 6, хотите 4 миллиметра, хотите 8 миллиметров. Мы знать не знаем. И никто не может ничего как бы это проконсультировать. Ну, или они могут, но они продавцы, консультанты, да, вроде как бы, ну, они рассказывают, вот что у нас есть. Мы не знаем, что нам надо. А мы не знаем, что нам надо. И поэтому вот это немножко Огорчает. опечалился я. Да, ну так-то, конечно, потом все это разберемся. Ну, набрали пакет, да, наверное, сколько? Рублей на 3, на 4, да? Да, ну, до 3000 набрали всякого. Нам продержаться 3 дня. Вот 3000 набрали пакет. То есть я к чему? Я к тому, что, может быть, мы кучу ненужного купили. Вот. Потому что эндокринолог, ну так получилось, что выписалась баба Люда под уикенд. Но сегодня пятница, суббота, воскресенье дома. Ну а надо 4 укола делать в день, да? 4? 3 одного препарата, ну 3 одного инсулина и 1 другого инсулина. Они в разных этих фасовках. Под один тюбик нужен шприц, под другой тюбик есть фасовка и в шприцах, и в ампулах, и в каких хочешь. Ну вот взяли шприц, попробуем. Вот. Есть одноразовые шприцы, есть многоразовые шприцы под картриджи. Ну, короче, целая наука. Нам еще, конечно, это все постигать и постигать. Вот такие дела, ребят. Ёлки-моталки. И, друзья, у нас уже вечер. Посмотрите, что-то Аленушка приготовила. Картошечка с грибами и с зеленью жареной, со сметанкой, и соленые огурчики. Аленушка уставшая. Мы сегодня вообще вымотались. Ну, вы, наверное, уже в видео все посмотрели, что было. Вот, а почему я еду так подробно фотографирую, да, или как снимаю? Дело в том, что у нас еще 2 дня до поста, но мы уже эту неделю, ну, 5 дней, да, уже с Аленой без мяса живем. Вот, мы готовимся к Великому посту. Потихонечку, полегонечку входим, да, в пост. Вкусно. Да, чтобы без стресса, чтобы не скачкообразно. Вот, поэтому, кто сейчас кушает, приятного аппетита. Спасибо, что смотрели. Я с вами прощаюсь. Вы все сами видели, как-то так. Всем пока. До новых встреч. Пока-пока. Попробуй.